Развлекательный комплекс «Эдбург», фэшн-групп «Каста Бьюти», «Авторадио» представляют. Ко мне ребенок идет. Человечка. Минуточку. Опа! Что, пишем? Дорогие друзья, здравствуйте! В эфире «Автострасти» на качелях. И не просто так, сегодня в программе... Почему качели? Ну, если разобраться, наша жизнь – это сплошные качели. А вообще, очень захотелось просто вот так поболтать ногами, составить детям конкуренцию. Вы знаете, периодически себе это надо позволять. Очень поднимает тонус. Рекомендую. Э, нет, мы привыкли это делать мудренее, заковыристее. К примеру, 1 апреля праздновать чуть ли не каждые две недели. А ты попробуй. Кто провоцирует? Днепропетровский оффроуд-клуб 4 на 4. Не вопрос. Раз уж 1 апреля, тогда и я пошучу. Никаких закадровых текстов. Сами, дорогие, сами. Итак, короткое введение в тему. Дальше без комментариев. Каждые две недели по субботам неуемные борцы с диванами, как они сами себя называют, собираются у Вавилона, дабы потом рвануть из города, куда глаза глядят. Первым по традиции смотрит председатель Фрот клуба 4 на 4. По совместительству неизменный организатор покатушек господин Яцук. Смотрит загодя, при этом координаты высадки десанта со товарищем предварительно не сообщает. Сюрприз, должен быть сюрприз. Сегодня не исключение. Нет, таки одно будет. Конкретика по поводу майских. Но об этом чуть позже, днем. Сейчас еще раннее утро. Завтрак у нас такой ранний, что-то вы, смотрю, уже мандаринками чай закусываете, да? Ну, как у вас сегодняшняя тусовка называется? Поржать? Ну у нас да, такое шуточное название Поржать. Это а, в честь 1 апреля, которое было. Ну, в принципе, ничего не меняется. То есть надо жить а, с позитивом, всегда с улыбкой, и все будет хорошо. О, Костян, ты починился? Мы, мы вас ждем. Едь а, по направлению к Павлограду. Не Пухаловка, а Булаховка. Чай, чай. Пист, вот такие себе пистать. Специальный такелажный набор, в котором принадлежности внедорожные да, для того, чтобы в любой момент чувствовать себя удобно. И где-то там, глубоко, лежит стропак. Я говорю, понабирает по объявлению. Ехать не могут. Этот парень борется до конца, и он сейчас поедет. Давай еще! Это покраска автомобиля Raptor. Тюнинг, тюнинг. Тонирование стекол. Со временем и этому учишься. На, лови! Открыть, протереть, я сейчас дам. А, смотри. пусть переворачивают ее на гору, ставят, чтобы стекло. Лицо такое недоброе, я говорю я так. Вот тут как раз русский дух, вот тут вот Руси пахнет. Подожди. Это запчасти? Да. Меняемся. Тут вот хохотун стоит, разворачиваемся. Смеется. Вот и, вот и 1 апреля. Где ошибся? Ну, ошибся. На высокую гору полез. Да. Через высокую. А, это ты на пузике висел. Да, да, я висел. Просто есть у нас некоторые такие товарищи, которые заводят сначала, говорят, а давай сюда. А мы как да. самые сильные. Давай. И в итоге. То есть ты хочешь сейчас поделиться со всеми телезрителями навыком. Не слушайте всех товарищей, да. думайте своей головой. Да. Правильно? Соизмерять свои силы просто. С точки зрения навыков. Что ты для себя новое открыл? Да, ну, адреналин. Адреналин, да. Всегда. Как всегда. Как-то скучно, я бы сказала. Да нет, я бы не сказала, что скучно. Каждый раз какие-то приключения. Что ты хотите с... объяснить? Я хочу задать вам вопрос. Позвольте в свой микрофон. Да. Смотри, ты сегодня так смело залез под машину, когда да, кардан полетел? Да. Скажем так, нормальное явление в соревнованиях. Почему? Потому что надо двигаться дальше. Мы никого не бросаем. Мы всегда всех починим, сделаем так, чтобы автомобиль был движим и возвращался домой всегда. Парни, да. мы по поводу навыков. Давайте делиться. что? Больше газа. Слышь, больше газа. Вот ты сегодня штурман, сел за руль пилота да. и в итоге остался где? Ну она не, я же кричал, Коля, она не едет. А Режим. Коля кричал, закрой окно. Да, ну первый полез прощупать, и вот потихонечку, я не знаю, может я сейчас там нырну вообще по пояс. Ну и застрял. Но опыт надо, почаще кататься. Муж мы салон мыть теперь. Тебе мыть салон? Ну конечно, ну, окно не... Отходим мне. от а, него. Ты посмотри на машину. Какого она цвета? Никакого. Так отошли это от всех, чтобы подсплетничать. Мы поговорим об эмоциональном выгорании. Ты народ водишь по лесам, полям, топям, болотам уже лет десять. Да, где-то так, да. Сусанин долгоиграющий, да? Они меняются, люди меняются. А ты остаешься. Неужели тебе это не надоело? Ведь по факту это одно и то же. На самом деле это образ жизни, поэтому ну, его поменять нельзя уже. Ну, как одно и то же. Каждый раз мы стараемся что-то новое придумать. Трассы, может быть, где-то одни и те же, но вариант прохождения может быть разный. Даже этот лес, который вот, мы его знаем, он меняется каждый раз. Мяса сколько, боже. Так и людей немало. Честно сказать, я работаю в клубе внедорожном 4 на 4. Так. Вот на таких мероприятиях меня знают все как человек, который умеет делать вареный шашлык. Вареный? Вареный шашлык. Да, этот шашлык будет сделан э, вначале на мангале, потом сделан будет в определенных условиях. Он будет кушаться губами. То есть зубов не нужно. Сегодня угощала горячими пирожками с утра, потом нежная курочка, потом бегала, как дикая лань, снимала. Да, любимого сына снимала. и мужа. да. И сейчас столько энергии, ну просто сумасшедшая девчонка. Вообще, конечно, я считаю, вот, что важно, вот, почему женщины здесь, да. Вот. Ну, мы в такой стремительной жизни, так мало бываем рядом со своими любимыми. Мы так мало видим их в какой-то такой. Не всегда простой обстановки. И вот когда ты видишь, как вот и сын, и муж, и вот они вдвоем, и это такая тяжелая ситуация, да, когда. Они его... да, да, да. Я вижу, как вот как они взаимодействуют. И это ну это классно. И вот, наверное, это есть... важно. И за этим я сюда иду. Ну и, конечно, вот один пилот, второй штурман. Я фотокорреспондент. Маски же на носу, Такую зачетную маекку хотите сделать? Может быть, сейчас пригласишь кого-то, кто-то услышит, подтянется. В этот раз мы запланировали интересный маршрут. Мы запланировали посетить э, речку Южный Бух. Э, это интересная речка э, с каменными порогами. Собираемся совершить сплав, посетить музей там, противоракетной обороны или что-то такое. Да, там есть единственный в мире музей. Потом мы хотим посетить Кенбургскую косу, тоже уникальное место. С правой стороны находится Днепр. Ты можешь правой ногой находиться в Днепре, а левой ногой находиться в Черном море, и посетить еще Эндерово косу. Там тоже интересное место. Там есть заповедник. Вот такой маршрут. Мы хотим совершить. А, Это где-то вот пустыня наша. Алешкинские пески там скорее всего проводятся учения сейчас, туда никого не пускают. Если к тому времени учения не будут проводить, тогда мы заедем, проедемся по пескам. Тоже интересно, это пустыня, самая большая пустыня в Европе. То есть у нас Украина вообще славится всякими интересными местами. Не обязательно куда-то далеко ехать. Без комментариев. А вот перед следующим сюжетом я, пожалуй, выскажу пару-тройку мыслей вслух. Возможно, сумбурно, но все в контексте. Итак, во время съемок вспомнился случай в рихтовочном цехе. На мое пожелание, даже требование остаться на время экзекуции рядом с автомобилем, мастер рассказал, как один клиент, такой же требовательный, при первом ударе молотком по кузову упал в обморок. От перезбытка чувств. Да, после покатушек туда многим дорога. Туда, в смысле, где мы будем через 10 секунд. И еще качели. Как правило, всю рекламную продукцию, которую раздают на перекрестках, к концу дня полная машина. Я отправляю в мусорный бак. Уж простите, господа рекламодатели, но это так. В очередной раз, да, на проспекте Карла Маркса и Артема я вежливо приняла проспектик с карточкой. Смотрю, моя тема. Более того, акция. Супер акция и только у нас. И вы знаете, меня почему-то это так зацепило. Очередная раздача розовых слонов. Я не с программы «Ревизор», не люблю скандалы, поэтому решила перезвонить и предупредить о своем визите. Пожалуйста, приезжайте, будем рады. Навела справки о хозяевах, только хорошие отзывы. А я ведь решила препарировать тему. Качели! Что меня зацепило в вашем э, СТО? Какая информация? Точнее, меня ничего не зацепило, Александр. СТО, СТО, средние руки. Хотя вот о вас очень многие говорят, о вас очень многие знают. Это правда. Ну, во-первых, говорят о нас с той, той точки зрения, что мы находимся э, между э, гаражом, скажем так, угу. где-то, наверное, не, неправильно, хотя, хотя может быть, да, между гаражом и официальным сервисом. Официальный сервис – это… Ах, как красиво, это, ах, как да. дорого. Ну, а гараж а – это, это гараж, это грязный механик, это один ключ, один ключ на три человека, не всегда трезвый. Хотя я в моей жизни я и видел гаражи довольно-таки неплохие. Угу. Но это выходцы из официальных сервисов или же с таких из того, как наши. Угу. Те люди, которые поувольнялись, работают сейчас на себя. Мы же находимся между этих двух, так сказать, огней. Я э -э поняла, это да. укол в мой адрес, ну, поскольку типа да. я в програм... Программе, да, всегда да, да. Про все программе на Лариса сервис. говорит всегда все на официальный сервис. От официального сервиса мы отличаемся ценой. И больше, наверное, ничем. Потому что оборудование позволяет нам ремонтировать больше спектр автомобилей. Я перебиваю да. тогда, раз вы в меня укол рапира, тогда и я у вас. А как же тогда быть с персоналом? Ведь на официальных СТО весь персонал сертифицирован. Как правило, они проводят обучение в Киеве у импортера, на базе импортера да, того или иного бренда. Как у вас с этим? Ну, на данный момент ситуация складывается так, что довольно-таки много специалистов переходят и от официалов уходят то ли, как у нас на Украине говорят, в тень или... Вот к нам уходят некоторые, мы, конечно, отбираем лучших. И в то же время, ну, человек, который ремонтирует BMW, он не может не ремонтировать ДЭО, условно так. Ведь принцип работы автомобилей, ну, он везде одинаковый. Да, существуют какие-то нюансы, какие-то сложности. Но сейчас довольно-таки много программ в интернете, с помощью которых можно решить практически любую проблему. По любой марке. А человек, если он задался целью решить эту проблему, он, естественно, ее решит. Ну ладно, разобрались. Mm -hmm. Все уже. Не будем друг друга <толкать> колоть. <толкать> Кстати, вот вопрос раз возник. Вы же клиентов на территорию Ремзоны не пускаете? Нет, не рекомендуем, скажем, им находиться там, рассказать, может случай с маслом. Конечно. Да. Мой принцип на СТО клиенту делать нечего. Как же тогда исходя, контролировать? Исходя из, простой, из простых условий техники безопасности. Контролировать можно, без вопросов. Когда э, какой-то э, вопрос уже решен и показать клиенту, как он решен, механик лично ему покажет. Вот это сделано так, это так, это так, это вот потому-то, потому-то. Клиенту будет все понятно. Но находиться при ремонте, на моей памяти был случай, что один клиент изъявил желание находиться при ремонте автомобиля во время слива масла, ну где-то, ну я не знаю, может быть пол-литра масла уже на излете, как говорится, пролилось на Пол. Механик в свою очередь дернулся поправить бочку, клиент испугался, сделал шаг назад и, извините, попа сел в эту лужу масла в бежевом костюме. Да, мы ему конечно почистили костюм, восстановили, все в порядке, но с тех пор этот клиент в Римзону не просился никогда. Вернемся к тому, с чего, собственно говоря, мы начали. Не бы понять, акция, приезжайте, о чем, собственно говоря, речь? Речь, Здесь я не поняла. Не речь идет, идет о трех акциях, которые мы запускаем сразу же. Они начинаются с сегодняшнего дня. Да. Первая акция это проверка подвески за одну гривну. И э, ее возможно, если соизволит клиент, ремонт со скидкой в 10% на все, на работы и на запчасти. Угу части мы можем применять как оригинальные, так и неоригинальные. Все зависит от выбора клиента. Uh -huh. Вторая акция это 30% на обслуживание кондиционера, диагностику кондиционера. Ведь впереди лето и все захотят uh -huh. ездить в прохладе, потому это заранее делается. И третья акция это чистка форсунок тоже со скидкой 30%. Вот такие акции, срок их не до конца мая. Так это вот тем, кому повезет, кому попадет в руки, или это кто вообще к вам? Нет, честно говоря, да, условия такие, что эта акция действительно при предъявлении вот именно вот этой карточки скидки. Да, у тебя есть, без вопросов. Окей, тогда, вот я уже приехала по акции, сэкономила большую кучу денег, подготовилась к лету, но как человек любопытный, любознательный, решаю узнать, что вы еще делаете. Понятно, весь спектр работ, раз уж вы говорите, что вы можно сказать, официальные представители mm -hmm. всех брендов. Это, скажем так, э, малярные кузовные работы мы делаем у наших субподрядчиков. Плюс наш конек – ремонт рулевых реек, рулевых механизмов. Недавно купили токарный станок, выполняем токарные работы любые. Хофман, я вот смотрю, это Да, очень да, да, это продвинутая марка стенда установки углов колес. Mm -hmm. Хоффман, это комбинированный лазер и 3D Значит, по городу таких довольно-таки немного. Чистка форсунок мы говорили уже о ней. Ну, ремонты двигателей, установка стекол, в том числе и ветровых, вкле, вклейка так, так, идет. Так, так. Я поняла, что вот, чего вы все. не делаете? Чего мы не делаем? Да. Чего мы не делаем? Довольно-таки сложный вопрос. Рифтовка же есть. Да, электроработы есть, электрика, установка сигнализации Грузовики вы не делаете? трузовики мы не делаем, да Фирмы А вот джипы после покатушек берете? берете Берем, носить? да Потому что парни так раскладывают свои Бывает, машины Бывает, да. заезжают нам в грязи все разорванные Ну, подъемники позволяют, оборудование позволяет, специалисты могут Отлично Опа. Мальчик, ну потерпи немного, Учите ну, ну. чуть образец качели. Вверх-вниз, туда-сюда. Еще вчера в Украине не было ни одного экземпляра, который можно было тестировать. Только статика и только в салоне. А сегодня уже есть. Дамы и господа, вашему вниманию весенние премьеры от Mercedes-Benz. Беспрецедентные, многолики, на пути к конвейеру прошедшие около 2 миллионов тестовых километров. Из них 5000 по Нордшляйфе, еще 6 по хокенхайм рингу порядка 82 тысяч вне дорог. На этих цифрах делаю акцент, поскольку... поскольку многолики. В зависимости от модификации, GLA и спортсмен, 45-й АМГ и статус на житель мегаполиса и вседорожник, 250-й FOMATIC. Этот кроссовер абсолютно новичок линейки Mercedes-Benz, более того, первооткрыватель. Немцы заходят в новый для себя сегмент рынка чьей-то легкой руки за новым поколением Цешки уже прочно закрепилась аналогия уменьшенная копия С-класса. Чьи руки? Логичнее было бы кинуть на дизайнеров компании. Стилистика, ох, как схожа. Что дизайнеры? Они не согласны. Дескать, при чем тут копия? Это просто новое лицо бренда, которое первым получил флагман, а теперь и C-класс. В скором времени такой облик будут иметь и другие Мерседесы. Вы лучше присмотритесь к внутреннему миру дебютанта. Он настолько богат, что даже скептики единодушны. Это один из лучших представителей класса. На сегодняшний день лучший. Присмотримся. Благое дело, эти горячие новинки уже в Днепропетровске и даже немного тестовые. Почему немного, объясню позже. Сейчас о первом торжественном выходе Губернской аудитории. Компания Виктора Сыновья, официальный дилер «Мерседес Бенц» представляет... Гости собираются, многие в предвкушении чего-то грандиозного. Кто-то из завсегдатаев, напротив, спокоен, будет предсказуемый приятный вечер. Тем не менее, в залах библиотеки чувствуется флер весны. Время обновления, новые коллекции, новые тенденции, новые имена. Но, как по мне, по мнению ведущей автомобильной программы, главный шоу стоппер здесь все-таки Мерседесы. И как, кстати, новинки на первый взгляд? себе красивые, удобные, и в них будет удобно ездить. Да, это ее планы, наверное, на будущее. Ну и цвета, конечно, представлены сугубо весенние и женские. С-класс жилья, вы считаете, это все-таки наша аудитория, дамская? Я считаю, что невозможно, чтобы кто-то не влюбился в Мерседес. Поэтому сказать, что это женская или это мужская, это вообще... Мне кажется, это не вопрос. Ребенок тоже. Вот она сразу подошла к машине, она села сразу за руль. Все потрогала, ключи только не дали, да, Рина? То, что сейчас Мерседес молодеет духом. Как вы оцениваете, как человек зрелого возраста, скажем так? Ну, я так понимаю, все мы должны молодеть. Машины, которые идут много со временем. Это действительно Мерседес. Внизу стоят две красавицы. Снаружи, внутри все просто притягивает. Хочется сесть и, и ехать. Я думаю, что вот это хочется сесть и ехать, ехать. Один из комплиментов, который польстил бы каждому автопроизводителю. Посему сели и поехали. Уверенно, но без фанатизма. Учитывая, что сегодня в руках не марафонец, скорее стайер. Да, чтобы понять, прочувствовать автомобиль, нужно сделать марш-бросок хотя бы в сотню километров. Протестировать его в разных условиях, режимах и желательно наедине. Он и ты. Тут же пробег и маневры по объективным причинам ограничены, плюс группа, так сказать, телеединомышленников. Едь быстрее, едь медленнее, это, наверное, слегка нервирует. Да, позвольте представить вам, друзья, тест пилота. Алла, давняя поклонница С-класса, причем верная, именно его ждет с осени. Как мне показалось, очень проскыпла вожиночка. Ну, это понятно, девушка ведь примеряет машину конкретно под себя. Тестовая машина, пробег ограниченный, ну что-то же уже можно сказать. Да, определенно. Машина, правда, себя показывает очень крутой. Мне понравилось, что она гармонична, как изнутри, так и снаружи. Она очень мягкая, комфортная и драйвовая. Для меня салон идеален. Вот, то есть, для молодого человека, который такой мобильный. Это хорошо. Это не много, это не мало. Это как раз то, что нужно. В сравнении с прошлым циклассом, классом да, это больше. Внешне мне нравится, что сдержанные линии и это э, визуально очень э, идентично S-классу. Продуманы все детали. И нужно, конечно, помнить о том, что это есть безопасность. Это немаловажно. Комфорт, безопасность, эстетика, стиль. И это все о нем. Без прикрас и реверансов. Приставка New в этом автомобиле звучит везде. Чего бы мы ни коснулись. Габаритов, экстерьера, интерьера. Один тачпэд чего стоит. Интеллекта, систем безопасности. На борту и Дистроник Plus с ассистентом рулевого управления и функцией Стоп Гоу Пилот, Система предупреждения столкновений. Активная система удержания полосы и контроля слепых зон. Контроля усталости водителя. Превентивного экстренного торможения Бас Plus с функцией помощи при движении на перекрестках знаменитая фирменная пресейф, продвинутая мультимедиа, электронные помощники, их тут более чем достаточно, те же стереокамеры с диапазоном действия до 500 метров, функция 3D моделирования, три радара, многочисленные ультразвуковые датчики. Я вас еще не утомила скороговоркой, но это реально богатый талантами автомобиль. Многие его опции из арсенала старших товарищей по оружию. Факт, одноклассникам сейчас придется туговато. Ну, изначально мой стиль вождения он достаточно спокойный. Я не отношусь к категории людей, которые сумасшедших драйверов, да? Да. да. Но при этом есть ощущение, что все-таки спит зверь в автомобиле. И для тех людей, которые предпочитают иногда или всегда. возможно всегда, да более другой стиль вождения, это будет тоже хорошо. Драйвовая да, да, да. То есть она в этом плане универсальна. Дебютант построен на ультралегкой заднеприводной платформе, которая в дальнейшем будет использоваться и на новых седанах и кроссоверах марки. За счет применения алюминия масса авто снижена на 100 кг. Расход топлива на 20%. Рекордно низкий показатель лобового сопротивления 0,24. Технологичный скачок и в подвеске цешки. Она первая в своем классе, оснащается пневмоподвеской Airmatic. Водитель может не только выбирать из предложенных режимов комфорт, эко, спорт или спорт плюс, но и самостоятельно настроить подвеску и усилия на руле. Чем мне вообще ну, нравится э, Mercedes-C ну, класс в данном случае? Э, что неважно, в, в какой части мира ты находишься. Э, этот автомобиль вызывает определенные ассоциации, одинаковые, я бы сказала, и э, люди, которые выбирают этот автомобиль, они тоже обладают определенным э, набором качества. Я думаю, что это машина для э, личности с таким э, душевным масштабом, интеллектуальных людей, которые всегда ставят себе там, задачу выше планки. В какой-то степени это успешные люди». И еще об одном из премиум когорты – кроссовере Джеля. Вот именно он, как я и предупредила заранее, немного тестовый. А МГшный красавец уже в частном владении и проживает в Днепродзержинске. Всегда интересная история, как люди выбирают, интересно, что движет, например, при выборе, да, тем более сейчас, когда рынок насыщен. Ну, рынок насыщен, конечно, машина выбиралась под меня, для меня, это был подарок, сделанный папой на день рождения. Ага, значит не тобой. Нет, не мой. Но, но под меня и для меня. А вдруг не угодил? Нет, у нас не любовь с первого взгляда. Это, это вот эту машину нельзя не полюбить. Требования молодой девушки к современному автомобилю в премиум-сегменте требования требования это маневренность обязательно это вместительность чтобы было удобно и комфортно себя чувствовать на дороге очень большое требование у меня к безопасности очень джеля. У Джеля единая концепция безопасности Mercedes-Benz, а это четыре этапа. Безопасная езда в случае опасности при аварии, после аварии возведена априори в абсолют. И перечислению составляющих в эфире не подлежит. Много, долго. Пару слов о моторах. Конкретно на этом автомобиле стоит 2,2 дизель, 170 лошадиных сил, 350 ньютон-метров крутящего. Но есть же и бензиновый АМГ. 360 колей, 450 ньютонов метров, 4,6 секунды до сотни. Это самый мощный в мире серийный четырехцилиндровый мотор с турбонаддувом. Он собирается исключительно вручную по принципу «один человек – один двигатель». К слову, линейка моторов у премьерного кроссовера достаточно широкая. Передний и полный привод… А если вы остановите взгляд на комплектации GLA 250 Fumatic с пакетом Offroad, то получите уже вседорожник. Клиренс на 20 мм больше, есть системы помощи при спуске, внедорожный режим работы ESP, иной алгоритм переключения передач, функция изображения положения колес и наклона автомобиля на мониторе мультимедиа. Говорят, что машина отлично справляется даже там, где вывешиваются колеса. Да, но мы говорим о другой комплектации, соответственно, о других повадках. Резкое торможение и резкий набор скорости я в любом случае прочувствовала, прочувствовала потому как мне возить детей, и, ну, нужно это, это просто нужно знать, нужно быть уверенным 100% в этом автомобиле. И как? Ну, это очень хорошо, даже, даже более чем. Я бы даже сказала, что автомобиль все делает сам, он видит, он чувствует, он просчитывает. Очень нравится мне система парковки, активная, что для девушки, я считаю, очень удобно собственно говоря я бы не сказала что этот автомобиль исключительно э, женский я бы сказала что этот автомобиль имеет и не мужской характер и мужчинам он бы тоже подошел. Что еще что еще нравится звук акустика очень хорошая. Нравится, да все нравится, все чего не коснись, очень нравится осветительная система, intelligent light system, удобно, не нужно переключать все, он сам подстраивается под все повороты, все освещает то, что нужно освещать, автомобиль тебя чувствует, и, ну, я бы сказала, это автомобиль предсказатель, он прям предсказывает до этого у тебя был не Мерседес, насколько я Нет, нет. Была машина классом ниже. Классом ниже, поменьше. Просто машина. Вот есть просто машина, а есть Мерседес. По факту это, наверное, один из первых автомобилей в Украине. Вот ощущает на себе взгляды как. Ну, как может сказать женщина, когда на нее да, восхищенные взгляды падают? Приятно. У меня ребенок сказал, что мама, ну это самая красивая машина, какую я видел. Дорогие друзья, на этом программа подошла к своему завершению. Я благодарю всех вас за внимание и прощаюсь до следующей среды. Так, да, смотрите через неделю. Благодарим за помощь в создании программы Fashion Group Casta Beauty. Развлекательный комплекс Эдбург. Авторадио. Только в Эдбурге виртуоз средиземноморской кухни испанский шеф-повар Хосе Сурита Рохас. Встречайте новое меню. Наш адрес. Город Днепропетровск, улица Байкальская, 22. Твоя дорога. Твое радио.